дальше. Представьте себе ситуацию. Ну, лидер компании Джерели. Вы же понимаете, что это уже человек, который в жизни уже вот кое-что вот уже достиг, добился. Вот представьте, просыпается утром. Хорошее настроение. Ну, какое настроение может быть у лидера, правильно что? Хорошее настроение. Думает, ну чем заняться, погода хорошая, и выходной, и так все совпадает. Думает, тут давно не был я на рыбалке, поеду на рыбалку. Собрал все, что нужно, приезжает, такое красивое озеро, природа, птички поют, настроение хорошее забрасывает удочку, сидит час, сидит два, ничего не клюет. Но он же ж лидер, то есть позитивное отношение к жизни впитано с молоком спонсора, поэтому расслабляется. И только мы расслабляемся, мы начинаем получать то, что хочется. Клюет, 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 подсекает и достает такую маленькую-маленькую рыбку. Ну, положил ее на ладошку, смотрит, ну, маленькая. На самом деле же не приехал вот, рыбу наловить, там вот нажарить и вот съесть ее посмотрел, он думает, надо ее выпускать маленько, пусть плывет себе, развивается, и только его выбрасывать обратно. И рыбка вдруг ему человеческим голосом говорит, подожди, ты не понял, я не простая рыбка, я золотая рыбка. Он думает, ну, природа почутилась, уже свежий воздух в голову ударил. Опять вперед на ладошку, положил ее, смотрит, признаков золотизны никаких нет. И только опять ее выбрасывать. Рыбка говорит, да подожди, ты же не понял, я золотая рыбка, три желания. Он такой, а, -а, а, три желания. Берет и опять на ладошку положил, смотрит на нее и говорит, ну хорошо, рыбка, загадывай. <звы> Понимаете, что здесь? Лидер компании Дрэля – это тот человек, который способен воплощать желания других людей. Правильно же? сначала свои, своих близких, вы когда начнете зарабатывать уже там несколько тысяч долларов, там уже сто тысяч гривен и больше, у вас новые родственники начнут появляться. такие, ну, ну, совсем новые, не, не, не сильно известные. Вот одно желание, я уже вижу, исполняю. Желание, прямо даже говорить не нужно, уже вот идут к тебе, идут. Но надо уметь их взять, правильно же? Надо уметь взять. Поздравьте друг друга, вы поздравляли не раз. Поздравьте три человека рядом с собой. Сделайте хлопок по правой Скажите, с днем рождения, громко! И еще раз поаплодируйте, потому что один год! Один год у меня одному из моих сыновей а год и три месяца, год и четыре, вот сейчас будет меньше. Год это, ну, казалось бы, ну, год, ну, что там, да? Кто помнит, кто видел детей вот в годе, да? Видели, да? Я не видел. Есть даже, да? Ну, казалось бы, годик еще вроде не смышлен. Хотя соображают на самом деле же, да? То есть вот они делают вид, что не соображают, но соображают. Но в бизнесе год, в бизнесе год, это по-другому. Первый год в бизнесе, это очень такое четкое, сильно важное испытание. И компания Джерелия прошла это испытание. И судя по вам, по вашему настроению, по вашим намерениям, а с кем-то из вас мы достаточно хорошо уже знакомы, следующий год будет еще более интересным, еще более развивающим. Правильно же? Да. И те желания, которые есть у вас, те желания, которые есть у ваших близких, которые есть у ваших детей, есть же, правильно же? У кого желание больше, детей или у взрослых? детей. детей, у кого есть дети? А список желаний? <laughs> и они дети, их же не интересует там, хотим мы, не хотим, можем. Они просто хотят. Они хотят, чтобы мы создавали для них те условия, когда они красиво, хорошо живут, качественно. Правильно же? Да. Но у компании есть отличительная особенность. Они, наверное, все сегодня говорят. И вот Но ну, мне и от себя хочется сказать, чтобы она еще от меня, может быть, кому-то дошла, вот уже окончательно, то где-то тут ходит, ходит, и вот дошла наконец-то. За компанией в стоит сильно объединяющая идея. Не просто а «давайте создадим новую сетевую компанию». Стоит сильная идея, а идея, идеология – это очень важно. Это очень важно. И уже сколько двигают? 20 тысяч, да? 20 тысяч человек, которым эта идея понравилась как-то. Вот что важно. И если вы сейчас в этом зале, если вы даже так в перспективе себя видите тем, тем человеком, который может поехать на рыбалку, выполнять желания других людей, вы же здесь не случайно, правильно же? Я еще одно хочу попросить вас сделать. Сделайте. Вот так качественно. Вообще пальцем тыкать некрасиво. Но смотря в какой ситуации. Вот сейчас, так как камеры все равно там сцену снимают, вас все равно не видно, я вас хочу вот что попросить. Вы выбираете несколько человек рядом с собой и тыкаете в них пальцем, но при этом, но при этом говорите им, молодец, что ты здесь, у тебя все получится. Договорились? Три человека. Быстренько давай. Ты прям пальцем прям. Молодец. Молодец, что ты здесь. У тебя все получится. Молодец, что вы здесь. У, тебя все Молодец, вы здесь. у вас все получится. Молодец, что ты здесь. У тебя все получится. Спасибо. Молодец, что вы здесь. И у вас все Молодец, получится. Тебе. Это так. Это начало. Это только начало. Но мы же прекрасно понимаем, так да, как Алина говорила, мы же взрослые люди, да? Хотя взрослые детей отличаются там пара параметров всего, рост, вес да? Чтобы помогать другим людям, ну, нужна возможность. Просто хотеть помогать мало. Правильно? Надо, чтобы была возможность помогать. Нужно иметь те возможности, ту ситуацию, те условия, когда ты можешь помочь. Помочь себе, помочь другим. И у компании Джерелли это есть. Это есть. Я вам хочу показать картинку и попросить вас ее запомнить. Я думаю, что не все еще эту картинку видели, не все ее запомнили. Цифры, я думаю, там видно. Потому что там, ну, есть категория людей, которые просто хочет помогать. Но помогать, имея реальную возможность, имея в том же числе, как бы банально ты изучал, и деньги, возможности, можно сделать деньгами больше. Кто согласен, что деньгами можно сделать больше, чем просто хотеть помогать? Но для этого надо иметь деньги. И компания об этом подумала. Причем это не просто 3, 5, 6, 10 тысяч гривен. Это те деньги, которые точно меняют жизнь. Которые точно позволяют жить так, как тебе хочется. Правильно же? Да. Есть премии, есть бонусы. Здесь их вот не видно. А, вот они наверху. 100, 200, 500 тысяч гривен. Кому-то это большие цифры. Ну, кому нужны такие деньги? Помочь себе, помочь Нет. другим. Здорово. Осталось еще... Пара шагов. Каких? Нужно научиться. Нет, что делать, это вы пропускаете. Вот у нас часто, я уже 20 лет занимаюсь этим бизнесом, и а, один из основных вопросов, вот, что делать, иногда спрашивают реже, но как делать. На самом деле это не самое еще вот, то, о чем нужно спрашивать. Вы здесь, потому что какой-то импульс. Вот вас кто-то пригласил, вы же могли отказаться, но вы приехали. Вас импульс сюда какой-то привел. И нужно понимать не, не что делать и не как делать, а как делать правильно. Согласны? Да. Потому что просто делать, просто делать, не получая результата, ну в чем как бы смысл? Хотя есть тоже люди, которые вот делают результат, не получают, стараются. Но когда ты сделаешь это правильно... Результат будет всегда. Это точно так же. Кто уверен, что он сегодня домой попадет? Поднимите руку. Нет, я не буду. А не не ты куда ты веришь? Мы не попадем. Я а Жизнь многогранная. А, а, хочу, что я а кто не из Киева? Поднимите руку. И вы уверены, что сегодня домой попадете? Да. Молодцы, Владимир. Почему вы даже не задумываетесь, а может быть я не попаду? Нет, ну кто с мужем приехал, понятно, там... Может, он... Сразу домой, а, сразу, сразу домой, опять же закончился Вы верите, что вы попадете домой, но может быть не сегодня кому ехать, там, да, завтра попадете, утром домой. Вы в это верите, потому что вы уже много раз попадали домой. купили билет. Из разных мест, там, в разных ситуациях, там, чай кто-то перепил, там, еще что-то, печенье переехал. А? И вы домой попадали, поэтому вы верите возможности, которые предлагает компания Джерелли с точки зрения финансов, с точки зрения доходов. Цифры внушительные, цифры приличные, это только начало. Но чтобы поверить, что эти возможности доступны, что вы способны получать доход вот, 20-50 тысяч гривен каждые три недели, даже не в месяц, даже не в месяц, а каждые три недели, необходимо просто представлять этот путь. Вот мы сейчас здесь, мы сейчас здесь. И как нам переместиться через некоторое время? Пусть это будет сентябрь, октябрь, ноябрь, конец года. Кто верит, что конец года будет? Ну не конец года, а конец года. Новый год, да? Он будет сто процентов. Опять Оливье, опять там, там, да? Шу, шум восвятое, да? Без горошка Новый год не может быть. Вопрос же не в этом, вопрос в том, каким мы в этот Новый год будем, то есть с каким мы придем в этот Новый год, с настроением, с уверенностью, какому следующий будет. Для меня, если честно, Новый год, он такой немножко печальный, знаете почему? Потому что, ну, я знаю, что вот многие люди, они поздравляют друг друга, вы поздравляете, да, желаете всего самого лучшего, что вот все было, ничего за это не было, там, вот счастья, там, любви, вот всего-всего. И 2 января все заканчивается. Ну, первого еще все верят в это по инерции. А второго все заканчивается. Вы отличаетесь от этих людей, у которых 2 января все заканчивается. Потому что у вас есть вот... У вас есть путь. У вас не просто продолжается, у вас это все продолжается в развитии. Одна ступенька, вторая ступенька. Дело не в деньгах как таковых на самом деле. А дело в том, чтобы получить доход больше, чем есть сейчас, нужно постоянно развиваться. Нужно постоянно становиться чуть лучше, не обязательно сразу лучше. Это и невозможно, и не нужно, я так думаю. Но каждый день, каждую неделю чуть-чуть лучше, чуть больше понимаешь, чуть больше умеешь, чуть больше веришь. И потом смотришь, у тебя доход как-то вот вместе за вот этим ощущением развития увеличивается. А потом тебя спрашивают здесь на сцене, как это у тебя получилось вот, выйти за 50 тысяч гривен в месяц, стать вот региональным директором? Ты говоришь, да как? Звонила, встречалась, говорила, все, целую Самую... пуху. На самом деле, на самом деле, это ежедневное маленькое развитие. Но для этого тоже нужны условия. Потому что когда человеку дается выбор, делать или не делать, что человек выбирает? Не делать. Не делать. делать. Почему? Ну, проще! Так проще. Лень это отсутствие мотивации. Говорят, в сетевом бизнесе нет начальников. Это неправда? Я 20 лет в сетевом бизнесе. У меня две компании, которые работают в сетевом бизнесе на 12 странах, на 12 рынках. Я говорю, что это неправда, что нет начальников в сетевом бизнесе. Знаете, где начальники в сетевом бизнесе? Ну, у кого-то они уже точно есть. Вы заходите в спальню вечером, в детскую в свою спальню, в детскую в спальню есть. И вот там ваши начальники. Вот там те дети, которые на вас рассчитывают. Вот мой начальник здесь один сидит, от которых зависит их будущее. Вот кто начальник в сетевом бизнесе. Но нужно уметь правильно сделать. Действия простые, но их все равно нужно выучить. Правила простые, но их все равно нужно выучить. Правильно же? Да. И когда ты знаешь правила, ты спокойно садишься за руль автомобиля и едешь. У кого свои машины уже есть? Автомобили у кого ваше... У кого маршрутки подметят? больше пока и я хочу вам два слова еще сказать так да, как у нас праздничное мероприятие о том что компания Джереля уже сделала что уже вот начала работать уже работает эта система развития бизнеса для увеличения дохода причем это не тот бизнес о котором там по телевизору показывают или где-то пишут это бизнес для обычных людей это будет бизнес даже больше для обычных людей чем для каких-то ну, успешных там предпринимателей или опытных предпринимателей. И все вот те системы, технологии, которые есть в компании, которые вот уже разработаны и которые будут разрабатываться, они разрабатываются под обычного человека. Без опыта, без понимания, что такое маркетинг и все вытекающее из этого слова замечательного. И это есть сейчас в вашем распоряжении. Кому интересно об этом узнать? Как увеличить свой доход от 20 до 50 тысяч гривен? Кому интересно? Две руки поднимите, кому сильно не, интересно. Не, не, не. А, Тут одни амбициозные какие-то люди Но билеты продавали только тем, кто хочет 20 тысяч. Всего лишь первых четыре мероприятия. Мы долго уже полгода, по-моему, да, или вот сейчас будет полгода, от этой системой работаем, чтобы ее адаптировать, чтобы сделать ее доступной, понятной, такой легкой, легкой. И вот каждое мероприятие, оно позволяет сделать шаг вперед. Знаете, в чем сейчас проблема за счет интернета в том числе? Передозировка информации. Столько в голове у людей уже информации, обучения, просто всего вокруг сваливается очень много. Кто Замечала ситуацию, что ты сидишь в интернете, потом смотришь на какой-то сайт или страницу, там все думаешь, что я здесь делают? Кто такое было? всех практически. Сейчас нужно людей не учить. Нужно создавать условия, при которых они будут шаг за шагом чуть-чуть развиваться, чуть-чуть становиться лучше, то, о чем я говорил. Понимаете? И за этим придут деньги. Обычные люди сейчас должны стать впереди развития страны в том числе. Потому что сильная страна – это сильные люди. А сильные люди — это те, которые смотрят вперед и впереди видят светлое будущее. А непонятно, там туманность интернета какую-то. Правильно же? Но где обычный человек может взять и увидеть вот это светлое будущее? Где? За окном? Нет. По телевизору? Боже мой. В интернете? Еще поклеще может быть там. Важно с кем. Всегда важно не что, а кто. Кто стоит за компанией, кто и что У меня проблема. Вариантов много. Разные деньги, 5 тысяч, 10. С кем зарабатывать? Кто тебя окружает? Вот это важно. И вот каждое мероприятие, которое сейчас уже начинает активно в системе проходить компании Жереля, оно объединяет как раз вот этих простых, но настоящих людей. Простых, но честных. Да, они не всегда высказываются, потому что они спрашивают на самом деле. А есть возможность высказаться? Есть возможность попасть на сцену, где у обычного человека возможность попасть просто на сцену, чтобы тебе задали вопрос, а ты вот поделилась каким-то своим видением. Нет такой на самом деле возможности у большинства людей, да, там какие-то площадки, еще чего-то может быть, но для большинства людей нет. Четыре мероприятия. Я не буду про них сейчас рассказывать, я просто хочу, чтобы вы знали, что они есть, что они есть. Первое мероприятие открыто для всех кто хочет улучшить свою жизнь, увеличить доход, и кто готов выполнять наши рекомендации. Простые, проверенные рекомендации. И уже в этом году ваш доход будет в два-три раза больше. Но нужно их выполнять. Можно рассчитывать, что если ты не выучил правила, ты хорошо будешь ездить на автомобиле? Или как его управлять? Нет. Можно рассчитывать, что ты даже в простом деле преуспеешь, если ты не выучил элементарные вещи, элементарные правила? Нет нужно их выучить. Их немного. Их 10-12 из первых правил, которые нужно выучить. Просто взять, выучить, разобраться и применять каждый день. И ваша жизнь поменяется в этом году кардинальным образом. Я в этом уверен. Запишите систему развития бизнеса, 4 мероприятия, даты, расписание, все это есть, ваши директора про это все знают. И тогда вы становитесь тем человеком, который каждые три недели ловит золотую рыбку. И не просто ловит золотую рыбку, а способен каждые три недели, сначала небольшие, потом средние, потом побольше, воплощать желания и своих близких, и тех родственников, которые в вашей жизни еще появятся, которых вы еще даже не знаете. С праздником! Еще раз поздравляю! Пользуйтесь всеми возможностями, которые есть. Подлежайте сами ничего, ничего, ничего не течет, ничего туда не подсудим. Поаплодируйте еще раз себе, еще раз для рождения. Раздуйте послание. в Следующий год был еще сильнее, еще динамичнее. Спасибо за внимание.